И снова Бог в плаще Мороза Деда с красивой белоснежной бородой идет к послушным детям на беседу. Для каждого готов подарок свой. А непослушным он несет внимание, которое, как воздух, нужно им. Объятия несет, в любви признание. Ведь каждый должен знать, что он любим. И Бог заходит в каждый дом, где сложно, где рушится семья и жгут мосты, и дарит им терпенье осторожно, в сердца плеснув любви и доброты. Мужчинам он приоткрывает сердце, чтоб разум и серьезность отключив, хоть в праздники могли любовью греться и замечать, как белый снег красив. А женщинам он дарит вдохновенье украсить дом, себя и стол большой. Он забирает боли и сожаления, чтоб в Новый год и с легкою душой. И загадает Бог свое желание, когда часы пробьют 12 раз, чтоб мы с любовью каждым утром ранним обнять могли людей, что любят нас, родителей, детей, своих любимых, и научились этот миг ценить. Ведь в каждый новый день необходимо с собой любовь и радость приносить. В себе мы чувство долго воспитали, но только от любви весь мир светлей. Пусть старый год возьмет с собой печали, а новый бережет родных людей. И времени пускай всегда хватает на тот звонок, что мама очень ждет, а Бог все так же счастьем наполняет те души, где любовь и мир живет.